Долго нам не удавалось. Не давалось. Надеюсь, она сейчас нам удастся. Сложная она... Во-первых, потому что предмет сложный. Потому что фактически это оксюморон. Это песня о отдыхе с детьми. Мы хотели сделать ее в блюзовом ключе, потому что... Потому что хорошему человеку плохо в отдыхе с детьми. Я не хочу на море, я хочу смотреть фиксиков. Зачем мы пошли на гору? Меня тошнит. Я хочу паэлью из лобстера. Я больше не хочу паэлью из лобстера, я хочу чупа-чупс. Не хочу быть сильным, отважным путешественником. Я не хочу настоящий кокос. Я не хочу пробовать папайю, я хочу хлопушки Любятова. Ладно, я съем немного лобстера, если мне подарят мячик-попрыгунчик. Уф, как жарко. Папа, мой мячик-попрыгунчик укатился с горы. Спасибо, что достал мой мячик-попрыгунчик. Папа, мой мячик-попрыгунчик ускакал в кактусы. Спасибо, что догнал мой мячик-попрыгунчик. Папа, мой мячик-попрыгунчик провалился в пропасть, в ад, в собачье дерьмо. Нет, мой был зеленый. Нет, мой был в полоску. У нас нет больше воды, у нас нет мокрых салфеток, сиеста, все закрыто. Разорви майку, я перевяжу. Твой лобстер упал в собачье дерьмо. Тебе звонят с работы. Папа, новый мячик-попрыгунчик тоже упал в собачье дерьмо. Нет, он не может сейчас подойти, он в кактусах. Возможно, позже. Я хочу мороженое, но не такое мороженое, не такое мороженое. Я хочу мороженое, как было на горе. Я хочу мопса из тайны жизни животных. Я не хочу на море, я хочу платье принцессы. Нет, это с шоколадом. Я хочу без шоколада. Папа, съешь шоколад с моего мороженого. Папа пьет пиво с шоколадом. Ты что, не видишь, что оно течет? У нас нет больше воды. Не вытирай об меня руки. Платье. Дай свою майку. Дай свое пиво. У нас нет больше влажных салфеток. Какая жара! Снимай штаны. Что ты делаешь? Брось ты этого мопса, ешь шоколад с платья. Черт, упала в собачье дерьмо. Не ори на меня, упала, значит упала. Ты можешь его хотя бы облизать. Чертова сиеста, тебе опять звонят с работы. Нет, он не может подойти. Он даже сказать не могу, что он сейчас делает. Спасибо и вам. Как болит голова. Папа, я не хочу спать ночью. Я не хочу купаться днем. На пляже скучно. Я хочу в Москву. Я хочу смотреть фиксиков. Мне жарко. Мне холодно. Меня тошнит. Твой лобстер упал в собачье дерьмо. Карточка заблокирована. Я хочу в туалет прямо сейчас. У нас нет больше влажных салфеток. Сиеста, все закрыто, ну и жара. Я не могу идти. Я не хочу спать. Я хочу спать. Понеси меня, я хочу в самолет. Я не хочу в самолет. Я хочу в зону турбулентности. Какой маленький самолет. Боже, как трясет. Я очень хочу в туалет. Я очень хочу в туалет в платье принцессы. Подожди, я хочу взять в туалет мой мячик-попрыгунчик. И мопсы из жизни животных. У меня болит голова. Сядьте, мужчина, самолет в зоне турбулентности. Какой маленький туалет. Ого, как на американских горках. Папа, смотри, я певица. Папа, смотри, я Человек-паук. Меня тошнит. И меня... Папа, смотри, меня тошнит на платье принцессы. А меня на мопса. Что вы там делаете? Можешь открыть дверь? Тебе снова звонят с работы. Нет, он не может подойти. Кажется, он достает мячик-попрыгунчик со дна самолетного гальюна. Нет, теперь уже все, завтра на работу. Да, точно, отдохнули и хватит. 2 недели как в раю. И вам, и вам, и вам. Мама, смотри, папа снова достал мне мячик-попрыгунчик.
всякая грязь. Так, снимайте все. Одежду придется сжечь. Это наш чемодан, это наш чемодан. Я хочу в туалет, но теперь уже дома. Уже все. Дома. Приехали. Приехали, все.